Ага. Да я пешу как банан. Банан был по полной, это грязный криминал. Чтобы флекс так достойно, я сперва себя поднял. Залетел на битах в реки, подпишись на инстаграм. Для собак своя кормежка, для меня топ-арсенал. Кожурой банана тоже можно чистить автомат. Три два раз, тут пошел пердящий бас. Разрываю бить на части, я разрушил way-to-us. И я банановый милкшейк на 3 части разолью. Сколько флекс ты упустишь, не снимая кожуру. Этот фит загадка бога, но тебе я расскажу. Да я флешу как банан. Банан был по полной, это грязный криминал. Чтобы флекс так достойно, я сперва себя поднял. Залетел на битах в реки, подпишись на инстаграм. Для собак своя кормежка, для меня топ-арсенал. Кожурой банана тоже можно чистить автомат. Три два раз, тут пошел пердящий бас. Разрываю бить на части, я разрушил way-to-us. Purchase your tracks today. Я майнкрафтер, посмотри, 2 алмазика, часы. Кадиллак, машина мечты, но я бы Феррари все же купил. Все условия твои, 1-2 дня